Доброго времени суток, дорогие друзья! Вы на канале Таро с Аленой. На этом канале все о нем, о мужчине. О том мужчине, который для вас интересен. Итак, мы сегодня посмотрим, что ему стучит, гремит, дверь открывает или кто на порог ступает, кто или что его побеспокоит и кто или что его успокоит. А я по традиции прошу поддержать это видео лайком, комментарием, подписаться на канал, поддержать это видео донатом или поделиться видео со своими знакомыми в других социальных сетях. А если вы нажмете на колокольчик, вы будете получать уведомления о выходе в свет новых видео на моем канале. А мы начинаем смотреть, кто же вы, для того, чтобы вы смогли узнать, подходит ли вам этот расклад. Говорят, что вы человек очень любознательный и чему-то обучаетесь. И вы можете задавать неудобные вопросы людям. То есть люди могут даже как-то быть в неловком положении. Но говорят, что это такое положение у вас, это судьбоносное для вас как бы свойство. Вот это ваша любознательность, неудобство для людей, когда вы привлекаете внимание к себе в надежде чему-то у них научиться. Также говорят, что вы человек, который очень любите знания получать, обучаться. И говорят, что вам вот придет денежная сумма. Такая, которая постоянно вы получаете. Вот, вы в жизни что-то потеряли, что-то разрушилось в вашей жизни. Это могут быть отношения, а может быть даже и какое-то домостроение. Но вы имеете удочку в руках. То есть карта говорит, что вы продолжаете все равно надеяться на лучшее, стараетесь заработать деньги. Ну, пока что вы зарабатываете, повышаете свое мастерство, накапливаете ресурсы. Небольшие ресурсы вы уже получили, возможно, часть наследства, и решили использовать эти деньги для себя. То есть в материальном плане положение у вас устойчивое, но карта говорит об излишней бережливости у некоторых, потому что вы все деньги желаете сохранить, накопить. Возможно, вы совершили какую-то поездку, а возможно и даже переезд, смену места жительства. Это было неожиданно и очень быстро и улучшило ваши возможности. Хотя страх остался. То есть поездка была связана с чем-то не совсем приятным, но вы находитесь в энергиях императрицы. Или возле вас может находиться женщина постарше. Императрица – человек очень изобильный и самодостаточный. Также, видите, и император выпадает рядом. То есть это могут быть родители для некоторых. А для некоторых это можете быть вы императрица или вы император, если вы мужчина. И уже возле вас карты видят пару. То есть если вы человек одинокий, то пара уже у вас есть. И есть еще вот какая-то подружка или разлучница, ну, каждому свое. Но если это ваши родители, то тогда это вы, молодая, привлекательная особа, специалист в каком-то деле. Ну, настоящая колдунья. Два раза вот выходит здесь карта волшебства. Да, возможно, вы еще не совсем умеете колдовать, так сказать, но вы этому учитесь. Учитесь и уже научились ставить защиты, так сказать, научились выбирать умом, а не сердцем, вот, потому что это обязательно надо уметь. И также вы все равно находитесь в ситуации влияния на вас каких-то сил. Магия. Недаром здесь нарисованы закрытые глаза. То есть люди через подарки, подклады, видите, через деньги пытаются с вами как-то взаимодействовать. Но это взаимодействие, как говорится, к лучшему. Вам от этого взаимодействия только достаток, прибыль, целый туз пентаклей. То есть ваше материальное положение улучшается. Шанс улучшить материальное положение у вас уже есть.
И в ближайшее время вы получите какую-то выплату единоразовую, какое-то денежное, так сказать, поступление. Ну, вот так карты видят вас. А смотреть мы будем на вашего героя. Вспомните мужчину, о котором вы хотели бы узнать. Назовите его имя, вспомните, какие у него глаза, волосы. Имя назовите, если знаете дату рождения. Итак, что ему стучит? А ему стучит ситуация, похожая на вашу. Стучит какое-то сильное воздействие, разрушение, потеря собственности и состояние, когда он в одиночестве должен будет преодолеть какой-то путь. То есть человек в состоянии отшельника будет находиться. Друзей может он потерять, видите. Может даже человек быть, вот с головой могут быть проблемы. Ну вот такая ситуация. Неожиданная, быстрая ситуация огня. Огонь и разрушение. Гремит. Гремит ему выяснение отношений, возможно, даже столкновение с человеком, который будет его обманывать, который будет его использовать, и, возможно, какая-то компания. То есть это может быть драка даже, потому что люди вот будут отдыхать вместе и, скорее всего, употреблять горячительные напитки. Дверь открывает ему благородный человек, король Пентаклей, человек, который обладает и недвижимостью, и ресурсами. Этот человек будет пытаться совершить с ним какой-то энергообмен. То есть что-то они друг другу будут давать, что-то брать, что-то будет хотеть человек от него получить. Дверь открывает ему признание в любви. То есть, возможно, от ребенка звонок, и который ребенок будет признаваться ему в любви. Но человек долго ждал этого, находится, скорее всего, на расстоянии. На порог вступает завершение трудной ситуации. То есть вот та ситуация разрушения, ситуация выбора, ситуация тяжкой дороги, возможно, трудного, тяжкого пути. Вот эта ситуация у него на пороге. Ему нужно принять решение, открыть глаза, посмотреть на окружающий мир и принять нужное решение. Человек не спит ни днем, ни ночью, что-то ему мешает. Вот в воздухе что-то там пролетает, и оно ему мешает. Человеку, да, действительно нужно совершить путь. Нужно уйти от эмоций. Что его побеспокоит? Побеспокоит его какая-то родственница или любимая женщина. То есть человек захочет с ней пообщаться или даже посоревноваться, потому что он, скорее всего, закрывался от этой женщины, а теперь он хочет совершить к ней путь, хочет совместного проживания, возможно, бракосочетания. И это человека беспокоит. Беспокоит его чувство, любовь. А что же его успокоит? Но успокоит его состояние, когда он получит то, чего хотел. Но здесь еще прослеживается влияние третьих сил. Ситуация треугольника. Ситуация, когда человеку, возможно, будет только брак по закону совершить, если он захочет. Но он все сможет. Все в его руках. Правда, человеку нужно будет, ну вот видите, говорю, избавиться, видите, избавиться от вредных привычек. То есть, если он выпивает, нужно перестать пить и сесть на коня, да и поехать. Потому что человек считает, что он жертва обстоятельств, а он сам не считает денег даже, которые тратит. Вот, поездка может быть, да, и это его успокоит. Человек
получит результат. Отношения или завершатся навсегда, или начнется новый виток отношений по-новому. Вот такой получился расклад. Если вам понравился расклад, поддержите это видео лайком, комментарием, донатом, подписывайтесь на канал, делитесь этим видео со своими знакомыми в других социальных сетях. До новых встреч!